Здравствуйте! Мы рады представить вашему вниманию данный раскроечный комплекс, на котором можно выполнять изготовление потолков различной сложности. Это криволинейная спайка, резные потолки и раскрой сложных многоуровневых полотен. Для нашего станка рез сложных полотен не составляет никакого труда. Мы получаем идеальный результат, который невозможно добиться вручную, в максимально кратчайшие сроки. Резка криволинейной спайки заняла у нас считанные минуты. Теперь это полотно может отправляться в цех в работу. Теперь вы можете посмотреть, что у нас получилось. Если вы хотите вывести свое производство на новый уровень, обращайтесь к нам по всем интересующим вас вопросам.